Ну вот, короче, я вскрыл. Видите, оригинал. 204 полный привод. Вот он. Ну, кто будет скрывать, не позавидую. Запаритесь, оттуда втулку выбивать. Посмотрите, что здесь творится. Посмотрите сюда на масло. Оно черное. Без разбора кто-то забодяжит. Но она как стучала, так и будет стучать. Вот болячка, вот она, опять же, то же самое ВАК. То же самое, только единственное 25-й шток, 25-я втулка. Вот наглядно. Мерседес В204. Вот она просевшая пружинка.